На каналі Інтервізор, з вами студії Світлана Кошнір. Говоримо сьогодні про закон, який вже фактично підписаний і президентом України про заборону релігійних установ, пов'язаний із Російською Федерацією. Чому вплив цієї церкви Української православної церкви Московського патріархату, яка зараз говорить, що в неї немає такого ніякого зв'язку з РПЦ Російською православною церквою? Чому вплив цієї церкви був такий значний на уми наших громадян? З чотирнадцятого року ми знаємо, що були випадки, коли е, і затримували там і купу літератури, яка фактично діяла проти української державності. З нами на зв'язку зараз онлайн. Ігор Дшин, політичний консультант, і говоримо про його враження, про його ставлення, про його розуміння проблеми і того, яким чином якими шляхами Україна вирішує це складне для себе питання. Ігоре, я вас вітаю. Вітаю. Ну, одразу, чи правильно чи неправильно, ми ж розуміємо, якщо у нас більше 70% громадян підтримують ідею заборони цієї церкви, це означає, що фактично Верховна Рада легітимізувала де-факто рішення українських громадян стосовно і ставлення фактично в законі, омплементувала українських громадян до цієї церкви. Які підводні камені? які... Перестроги небезпеки на сегодняшний день вы вбачаєте в принятии этого закона? Або Закон принят. Закон принят. И сейчас мы ожидаем реакцию на это на все. Она уже постепенно начинается. Это сопротивление тех, на кого он направлен. Нужно обратить внимание, что речь идет фактически о запрете деятельности структур связанных с русской православной церковью, как с церковью страной агрессора и ничего не сказано э, про церкви в Украине просто религиозные организации аффилированные, то есть как-то связанные э, с русской православной церковью закон очень мягкий э, в нем отводится время на то чтобы я не я, хата не моя, я тут всегда э, был патриотом. Э, вместе с тем э, ожидается реакция, которая была в начале. Это как бы не новость, не случайность. Он больше года лежал э, в Верховной Раде, э, мусолился после первого чтения. Он э, проходил э, обсуждение. Очень много работали над этим как бы и народные депутаты, которые поддерживают закон, и служба безопасности Украины, которая показывала э, как бы поступки и деяния э, отдельных церковных деятелей. То есть э, он прошел очень-очень э, серьезную обработку и <coughs> что говорят аналитики, это что начинался он с двух страничек, а в результате было принято 22 или там 23 страницы текста. То есть э, в законе ни слова о запрете какой-либо церкви, э, в законе только расставание со структурами, которые связаны. Что здесь интересно? Э, на самом деле э, церковь э, православная Московского патриархата, ну о которой идет речь. Она самая массовая в Украине. С ней связано большинство приходов, ну, большая часть приходов, чем в остальных церквях, потому что христианских церквей в Украине несколько. Есть ПЦУ, есть УПЦ, была когда-то автокефальная церковь, есть католики, есть греко-католики, есть римо-католики, есть сектанты разные протестантские то есть как бы все разновидности перечислить сложно хоть и возможно это на сайтах можно найти но здесь речь идет о том что с моей точки зрения закон является продолжением войны это информационная война и структуры идеологические, которые развернуты были, в которые инвестированы были значительные ресурсы, они развернуты по всей территории Украины. Это десятки тысяч церковнослужащих, то есть грамотных идеологических работников, которые готовятся долго и старательно, работают десятки тысяч в Украине. И все они разные, по-разному ведут себя. И казалось бы, ну, как, какая разница? ПЦУ, УПЦ, это как название. Вот подъезжаешь к городу, написано Укрск э или Курск. Город один и тот же, а отношения разные. Вот здесь, на вот этих полутонах, где церковь Московского патриархата достаточно давно отреклась сказала я не я хата не моя, мы никак с москвой не связаны вместе с тем они не произносят публичных отсоединений, они не вносят изменения в свои уставные документы и им на это дается этим законом продолжительное время прийти в себя очухаться, совершить необходимые действия, если нет, то есть малочисленный государственный орган, который должен справиться с этими десятками тысяч церквей. Речь идет о том, что в стране, которая воюет с напавшей на нее страной, не должно быть, грубо говоря, иностранных агентов страны агрессора. Вот это основной смысл. Но вою сейчас будет поднято огромное количество. Когда первый раз рассматривался этот закон, пошли, в частности в Америке были грандиозные действия, связанные с выделением помощи Украине в войне, где отдельные конгрессмены, сенаторы, общественные деятели подняли вой о преследовании за веру, что притормозило и напрягло Достаточно набожных граждан Америки и была проделана огромная работа. Ездили целые делегации депутатского корпуса, наших общественных, наших религиозных деятелей, которые разъясняли, что речь идет не о вере, речь идет не о как бы, взаимоотношении верующих людей с государством. Речь идет о конкретных организациях, конкретных э, деятелях, конкретной, э, связанной с Москвой церкви. И э, это сопротивление было сломлено, э, мнение было изменено. И на этот раз, когда принимали закон, все равно были проблемы в Верховном Совете. То есть очень многие, ну, многие люди из тех, кто сегодня депутаты Верховного Совета, они были крещены в церквях, которые тогда все были московского патриархата. У нас же, ж, как бы только недавно произошли эти изменения, можно разбираться в сложностях или не разбираться, но с моей точки зрения, подход. С выяснением каноничности, неканоничности, Томасов, Шмовасов, там, различных происхождений. Это все касается тех, кто священнослужащий. То есть это касается того слоя церковного чиновничества, которое в них называется священноначалье. Оно мало касается непосредственно конкретных приходов, то есть оно мало касается верующих конкретных работающих и взаимодействующих с ними церковных служителей. Это касается вот этой всей иерархии надстройки. И э, несмотря на то, что существует все и заметьте, в этих законах не сказано ни про буддистов, ни про мусульман, э, ни про э, там каких-нибудь там, ну я не знаю еще. Э, Иудеев, ну, то есть сказано вообще про все религиозные организации, как бы вы ни были связаны. Поэтому, э, вот ты уже сказала, что общественное мнение в Украине было запрет. Это было связано с тем, что достаточно ярко в Украине публиковались антигосударственные деяния и содействие врагу, Многих э, священнослужителей, которые уже осуждены, некоторые находятся под э, пидпедозрой. Э, и это касается не иудеев, не баптистов, не мусульман. Это касается деятелей одной э, из церковных организаций в Украине. Она всего лишь одна из. Сложность в том, что она самая многочисленная. Еще предстоит огромное количество судебных разбирательств, наняты сопротивляющиеся преследуемой церковью, наняты грамотные адвокаты, которые будут суды, пересуды, европейские суды, мировые, вселенские. Поэтому как бы, предстоит длительная работа, но ей финиш должен быть дан. И мне примечательно, что это все часть войны во время Курской операции. То а... есть это солидарно. <свят> И это очень-очень чувствительно. Это может быть по своему значению для Украины, для истории, более даже значительно, чем Курская операция. Потому что это касается древних наших проблем, древних привычек. Ігоре, у нас на каналі була релігієзнавець Ірина Богачевська, доктор філософських наук. Вона сказала, що в цьому законі достатньо складна. Ну, на законах, що тепер, звичайно, не складна, а процедура доведення, що релігійна громада, тому що претензії будуть не до загалі всієї церкви або очільників церкви, там, патріарха чи єпископів, а будуть до релігійних громад питання. Отак от, от спочатку має бути проведене дослідження, потім припис про виконання закону, тобто, це буде даватися час на те, щоб все було там. Недоліки були змінені, і потім лише судова заборона. І насправді питання в тому, а хто буде здійснювати цю діяльність по забороні релігійних організацій, які так чи інакше афільовані з Російською православною церквою. У нас немає стільки спеціалістів, і у наших правоохоронних і силових структур немає стільки часу виділяти їх конкретно на цю установу. Тому, звичайно, питань цей закон піднімає на ну просто вал, як його імплементувати, який має бути механізм. Теж е, ніхто поки що відповіді конкретно чуткою не дає. Говорять, що будемо давати, от і от тому ці 9 місяців перехідних для того, щоб да, дано тим релігійним громадам, які раптом усвідомлять, що все ж таки вони не є тілом Росії, а є тілом Української держави. І ці релігійні громади мають перейти до під, під Амофор. Православної ПЦУ, Православної церкви України, ну, але ж теж питання. Можна ж перейти, колись свого часу маври теж приймали християнство, а потім здійснювали свої релігійні треби тихенько в куточку, щоб їх не бачив, тобто свою релігію вони не змінювали. Ну, чисто Фізично вони показували, приходили до церков. А чи не станеться так, що частина цих релігійних громад, колишньої української православної церкви, московського патріархату, стане таким собі? Ну, я не знаю, з основними казачками не можна говорити про вірян. На жаль, всі віряни чомусь ощетинилися і думають, що це заборона церкви. Навіть ось і митрополит Климент сказав, що ми і надалі будемо жити як істинна церква, підтримуючи цей гнів, цей спротир, а недокомунікована ситуація, що йде. Боротьба з осередками колабораціонізму, які є у релігійних громадах. От прокоментую з цього приводу мої слова, якщо є що, що, що документувати, або є, що виникли певні думки стосовно того, як буде виконуватися ця законодавча вже не ініціатива, цей закон. І як швидко 12 тисяч релігійних громад цих приходів, які є в Україні, саме цієї церкви. Яка раніше кріпка накріпка себе пов'язувала з Російською православною церквою? І поминає, поминала, не знаю, зараз не була давно на їх службах. А серед цих серед своїх молитов Кирила Гундяєва, от нас, настоятеля Російської православної церкви. А, тому питання, ось як швидко ми зможемо очистити релігійну спільноту від цих колабораціоністів, священників, які можуть навіть і мік мікрувати, під, під зайшовши в Українську православну церкву? ну Сроки, ісходять того, що сказано в законі 9 місяців на чухівані. потом. То есть от года до двух лет, я думаю, ситуация радикально изменится. Я предлагаю рассматривать это. Мы не сильны в званиях, названиях, фамилиях, именах этих служителей церкви. Нас даже удивляет сейчас в Риме сидящий, работающий. Там есть один чудак из Аргентины, который находится на высшей должностной службе католической церкви, папа зовется Франциск, и он тоже вякать начал, этот древний как бы негодяй, который позволяет себе хамские высказывания во время воюющей страны, он даже собирался в Украину приезжать, он тоже уже высказывает свою обеспокоенность. Конечно, к нему прислушивается, их там полтора миллиарда в мире, прислушивается к нему как высшему должностному лицу, но этот чудак отрывается. И такого боя будет поднято, и денег будет потрачено на это. И сопротивление будет грандиозно. У них есть свои выходы из создавшейся ситуации. Ну, например, они могут перейти под епархию румынской православной церкви. Будет тоже РПЦ, только румынская православная церковь. Взяли и переметнули. Мало того, они могут никуда не уходить и продолжать существовать. Есть еще помощь вселенского этого патриарха. Там, если помнишь, несколько лет назад Порошенко ездил и покупал Томас для Украины у вселенского патриарха. Вот он может вести временное управление для неприкаянных. Они могут спрятаться под высшей иерархией как бы открестившись от московского, они могут перейти в эту ПЦУ. Конечно, их палками сейчас будут загонять э, и строить. Э, Мое отношение к этому очень простое. Речь идет о смене провайдеров. То есть, что нужно верянам, что нужно гражданам Украины, тех, кто верует, тех, кто э, верует э, истово, или же просто приходят на Пасху, как бы посвятить корзинку. Они мало разбираются в этих полутонах взаимодействия вот этих священнослужителей и во всем их священном начале, как именуются и как. Речь идет о том, что у граждан для получения услуги посредников по диалогу с Богом это же все посредники. Речь идет о смене провайдера. Одного провайдера меняют на другого. Объявились шустрые люди, которые открыли и обозначили, что есть еще один сертифицированный провайдер. Вот, вот у вас был один, он неправильный. А теперь есть другой, он типа правильный. И все переходите именно сюда. Скорее всего, будут желания выскочить, выйти или оказывать провайдерские услуги без сертификата. То есть они могут остаться, они будут закрыты как юридические лица, но осуществлять свое взаимодействие, свои молебные произносить, собираться могут люди по-любому. То есть речь идет не о преследовании верующих э, или какой-то, речь идет о конкретных религиозных организациях, которые имели свой центр управления. Здесь можно будет у следующих, которые будут расспросить тех знатоков веры. Как Сталин, когда он в сорок третьем году взял себе в качестве инструмента церковь, ну расстрелял всех, кто не согласны, кто согласны, и взял к себе, какую систему управления вводила тогда церковь Московского патриархата, как она подчиняла, как организованы были образовательные центры, как разворачивалась эта широченная сеть идеологическая по всем странам. Бывшего Советского Союза, как оно реализовывалось, там вертикаль достаточно жесткая, там назначение, перемещение, вот эти все саны, звания, но все это касается не граждан Украины, это все вот этих церковных ребят. То есть служащие провайдера по предоставлению эм, услуг, эм, как бы они все выстроены в определенную иерархию, и драчка происходит. В основном между ними есть более шустрые со свежекупленным Томасом, есть старые со старыми своими какими-то справочками еще с советских времен. Разборка между ними. Граждан это, то есть, я призываю слушателей того, что мы с тобой обсуждаем, относиться к этому спокойно, спокойно наблюдать на крик вой и разборки, и понимать, что это касается не граждан, не верующих. Это касается священнослужителей, разных провайдеров, которые предоставляют одну и ту же услугу, одно и то же взаимодействие. Поэтому при таком спокойном отношении сразу же все напряжения отпадают. Ігорі, я щиро вдячна вам за коментар, тому що тема насправді складна і тема, яка проходить по людським душам. І звісно, роз'яснювати і пояснювати позицію, чому ми приймаємо саме такі закони, і що ці закони не стосуються вірян, а стосуються якраз оцих церковних чиновників, священнослужителів, які пішли на змову, да, да. На, на змову і на між начальниками середній і вищий. ламки вот эти которые в красивых одеждах ходят как чем они друг от друга отличаются э, граждане плохо понимают но только эти воссорковленные понимают чем одно звание отличается от другого но это все посредники продающие вам э, услугу и речь идет о бизнесе э, связанном с продажей этих услуг как только об этом говоришь, сразу все вещи становятся на свои места. И становятся вопросы по имуществу, которым владеет. Я могу сказать, я когда-то настойчиво предлагал людям срочно открыть какую-нибудь анархическую церковь, вот. С тем, чтобы частный дом можно было перевести в молебельный дом, и тогда вы начинаете ноль платить. Посмотрите, на каких условиях получали все эти Исторические здания, э, как бы э, имущество муниципальное или государственное, они ноль платили аренды, они ноль платили налогов, они э, получали скидки грандиозные на оплату коммунальных услуг. То есть эти все льготы до свидания. Сейчас это ловкие деятели иначе называющиеся, продающие ту же самую услугу, но уже в модной э, церкви, они, скорее всего, на себя перетянут. Я думаю, что государство вот, должно подвести этих всех э, организаций, точно так же, как э, это касается других объединений, подвести под единые условия взаимодействия, вводить нормальную оплату аренды, нормальные платежи за свет, за газ за землю, на которой находится все это. И тогда все станет на свои места, и они будут предоставлять рыночные услуги по рыночным ценам. Пане Ігорі, я ще раз вам дякую за коментар за роз'яснення за таку державницьку позицію. нагадаю нашим глядачам, що говорили з Ігорем Душиним, політичним консультантом стосовно закону про заборону в Україні релігійних установ і організацій, які афільовані з Російською Федерацією, власне, з Російською Православною Церквою. З вами в студію працювала Світлана Кошнієр. Ви були на каналі Інтеррізер. Не перемагайтеся.